This song I remember from childhood when I spent 10 years of my life in Ukraine, where is part of my family, father's part of my family used to live. Small town called Ovruch. Як у зеленому садочку, там соловей кошевита. Цвінь, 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 цьох, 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 ай-яй-яй, о-хо-хо, там соловей кошевита. Цвінь, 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 цьох, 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 ай-яй-яй, о-хо-хо, там соловей кошевита. And I'm singing this song to show the support to my Ukrainian brothers and sisters, my Russian brothers and sisters, so they will never have a war in between them. Я уже спела, но я скажу эту песню, которую я помню со своего детства, потому что 10 лет я провела на Украине, где жила часть моей семьи. Со стороны отца в маленьком украинском еврейском городке под названием Овруч. И это часть меня. И Россия, в котором я родилась, и Петербург, это тоже часть меня. И я эту спела песню, чтобы сказать, что я не хочу, чтобы вы воевали. Я не хочу. Я хочу помочь и моим украинским братьям и сестрам, и моим русским братьям и сестрам, и еврейским, и грузинским, и кому бы то ни было. Но только чтобы мы все были вместе, и нигде не рвались снаряды, и ничьи дети не погибали. Пока, ребята.